Здравствуйте, дорогие подписчики! Сегодняшняя наша видеотема будет конфетки от кашля. Нам для этого понадобится чашка сахарного песка, чашка воды, 1 столовая ложка меда, пол-лимона и 1 чайная ложка имбиря молотого. Не забудьте про горелые ложки, испорченную посуду. Мы будем все делать в кастрюльке. Будет все прекрасно отмыто. Итак, берем чашку сахарного песка. Насыпаем в кастрюлю, добавляем пол чашки воды, тоже наливаем поверх сахара, затем перемешиваем, добавляем пол лимона, затем 1 столовую ложку меда добавляем, чайную ложку молотого имбиря, перемешиваем на газовой плите. Необходимо постоянно мешать на газовой плите. Вы заметите, что от белого цвета он потихоньку приобретает желтоватый цвет. Опять непрерывно помешиваем наши будущие конфетки. Затем цвет приобретает уже почти что темно-желтый, затем оранжевый, и наши конфеты готовы. Будьте осторожны, масса очень горячая. Используем любые силиконовые формы, имеющиеся у вас под рукой. Например, у меня были вафельницы. Я считаю, что для размера этих конфеток идеально подошла именно эта форма. Но у вас может быть и любая другая. И все. Затем вы посыпаете сахарной пудрой, и конфетки готовы к употреблению. Конфетки вы можете сложить в маленькую пластиковую коробочку и всегда держать у себя на рабочем столе. Это прекрасное лакомство как для взрослых, так и для детей. На моем канале вы сможете увидеть также косметические средства, с помощью которых вы навсегда избавитесь от морщин. И эти средства вы сможете приготовить в домашних условиях. Подписывайтесь на наш канал и увидите самые уникальные рецепты.